Муха песенки поет, муха песенки поет, комар музыку ведет. Стрекоза плясать пошла, муравья с собой звала. Где же моя кума? Ой, кого я вижу! Здорово, кума! Здоровенько! Откуда идешь? С Кудыкиных гор. А как у вас там поживают? На босу ногу топор надевают. Сапогом траву косят, в решете воду носят. Наши сани едут, сани, а лошади наши с усами бегают в подвале за мышами. Угу. Да ведь это кошки! Комаратика в лукошке! А ты куда спешишь, бедовая? Я иду в рощицу дубовую. На дубу свинья гнездо свела. Гнездо свела, деток вывела. Малые деточки, поросяточки. На дубу сидят, по верхам глядят, по верхам глядят. Улететь хотят, прилетят во двор, заведут разговор. Кор, кор! Так ведь это вороны. Мухомор тебе вареный. А вот так у вас бывало? Чтобы курочка бычка родила. Поросеночек яичко снес, да на полочку отнес. А полочка повалилась, яичко не разбилось. А овечка расквакталась, лошадка раскудахталась. Ой, куда-куда-куда. Нет, так у нас не бывало, даже не слыхала. А вот так бывало. Как же у вас бывало? Так вот, слушай. Дед, из чего варить обед? По сусекам я скребла, только мышь там и нашла. Нет у нас с тобой в кладовке ни капусты, да, ни морковки. Эх, знать придется пропадать. Надо что-нибудь продать. Отнесу я на базар наш любимый самовар. Бабка, ты начисть его. Он ведь вроде ничего, за него питак бы дали. Мы его уже продали. Да неужто? Вот беда. Как же чай мы пьем тогда? Ладно, загляни в сундук. Там давно живет паук. На базаре за него не дадут нам ничего. О, лучше продадим мы шапку. Ты забыла, что ли, бабка,
что продал я за полушку шапку и купил мне сушку. Цыпа-цыпа. Ко-ко-ко, здесь я, дед, недалеко. Я не просто так пришла, я яичко вам снесла. Вот чудесно! На обед приготовлю я омлет. Сковородку надо. А яичко не просто. А яичко-то востро. И сдается мне оно костяно и мудряно. Это горе не беда. Ну-ка, бабка, дай сюда. Разобью его в два счета. Говорят тебе оно костяно и мудряно. Надо бы позвать подмогу. Да уймись ты, ради бога. Мы яичек не съедим и другим не отдадим. Ведь цыпленок из него народится ого-го. Дед, ты за курочкой сходи. Ты же, бабка, пригляди за небьющимся яичком. Цыпа-цыпа, птичка-птичка. Я ведь мышь. О! Кыш, злодейка! Кыш, кыш, кыш! Ой, разбилась! Ой, разбилась! Дед, сюда! Да что случилось? По столу бежала мышь! Только я сказала кыш, а она хвостом махнула. Все вверх дном перевернула. И яичко покатилось. Ой, разбилось. Ой, разбилось. Ух, злодейка. Вот беда. Не прощу ей никогда. Вот несчастье приключилось. Ой, разбилось. Ой, разбилось. Что ты, бабка? Что ты, дед? А не удался омлет? По столу бежала мышь. Бабка ей сказала кыш, а она хвостом махнула, все вверх дном перевернула. И яичко покатилось. Ой, разбилось! Ой, разбилось! Полно плакать и рыдать, нам яичком причитать. Я снесу для вас другое, тоже очень золотое. Купите яиц мешок, и все будет хорошо. Разоделась, распопырилась. И куда же ты намылилась?
Неужто замуж собралась снова? Или стала доиться корова? Ну что стоишь, будто язык съела? Говори же скорее, в чем же тут дело? Ой, что-то взгрустнулось мне, кума. А почему не пойму сама? Хорошо народ и пляшет, и поет. Я, конечно, могу не хуже. Ой, не хвались, а ты сядешь в лужу. Да я как запою, птицы смолкают, коты не мяучат, собаки не лают. Красивый мой голос услышать пытаются. Да они просто твои песни пугаются, а страха, наверное, и пискнуть боятся. Да я из певиц завсегда была первая. Меня, между прочим, правление наше хотело послать. Далеко? Аж в Москву. И что ж не послала? Да я опоздала. Все звездами стали, кроме меня. Теперь они пляшут, поют, веселятся. Ой, а я-то как вспомню свои 18, какой я была высокой, красивой. Высокой была? Что-то я позабыла. Да ты сама чуть повыше стала. А ты в траве заблудиться могла. Да я головой в потолок упираюсь. А я в твоем доме хожу, нагибаясь. Да я выше всех, кто живет в моем доме. Да? Кошки, собаки и курицы пролез? Ну вот что. Тебе объявляю, кума, что с этой минуты между нами война. Пойду в огороде границу вскопаю. Она от сарая пройдет до сарая. А в будке собаки будет блокпост, чтоб ты не смогла ко мне сунуть свой нос. Иди, иди, да ружье не забудь раздобыть. И как же с кумой теперь вредной быть? Пока подожду, огород чтоб скопала. Скопать-то она уж давно обещала. Гороха я там посажу на еду, а после и с кумою мириться пойду. Но пока мы враждуем слегка, заглянем к соседям, у них как дела. Thank you.
Mm-hmm.